Они пройдут, расплавленные годы народных бурь и мятежей. Вчерашний раб, усталый от свободы, возропщет, требуя цепей. Построят вновь казармы и остроги, воздвигнет сломанный престол, а сам уйдет молчать в свои берлоги, работать на полях, как вол, и, отрезвев от крови и угара, цареву, радуясь бичу, от угольев вчерашнего пожара затеплет ярою свечу. Молитесь же, терпите же, примите на шею крест, на выю трон. На дне души гудит подводный китеж. Наш неосуществимый сон. Неосуществимый сон, так называет поэт наш сон о свободе.